Приехал вот такой красивый iPhone 14. Разбита задняя крышка, вспух аккумулятор и не работает кнопка включения. И самое приятное, iPhone включается и тут же вырубается. Задача восстановить под ключ, чтобы выглядел как новый. В самом деле все просто. Мы заменим заднюю крышку, заменим аккумулятор и телефон будет как новый. A few moments later. Разобрал iPhone, сделал чистку, заменил аккумулятор, установил оригинальную проклейку, собрал и загерметизировал. По времени заняло 1,5 часа. И если тебе было интересно, подписывайся. Я выкладываю новые видео каждый день.